согласно вашему алгоритму. Дальше. К любой номенклатурной позиции, то есть это понятно, что то материал, станок, все равно, что это у нас позиция справочника. На любую позицию мы можем хранить э эскиз, можем хранить <coughs> чертеж, можем хранить текстовые документации и привязывать к позиции и потом ее просматривать или же потом работать. Проектирование состава изделия, вот только что я показала, что получила задание. Можно либо на основе аналога, либо вводить вручную, либо у нас существует механизм, позволяющий из инвентора передавать состав изделия в программу вот то, о чем я говорю. И в итоге мы можем, понятно, получать документацию. Дальше. Предусмотренная версионная спецификация. Для всех понятно, что когда идет разработка какого-то изделия, оно разрабатывается, ну, так сказать, этапами. Сегодня мы разработали один вариант, проходит там две недели. Ага, значит, пришло срочное указание поменять фрагмент какой-то, да, или меняем климатическое исполнение, соответственно, это влечет за собой конструктивные какие-то изменения. Мы оставляем первый вариант, и присылаем его, например, первую версию. Вторую версию мы разрабатываем говорим, в связи с извлечением на изменения или в связи с какой причиной, чтобы было видно. Получается вторая версия. За одним условным обозначением у нас несколько составов. А потом, понятно, что через 4 недели возвращ... можно возвратиться назад, но это стандартная ситуация. И нам не надо вспоминать, мы просто-напросто переходим в ту версию, спецификацию, которая нам необходима, например, к первоначальному варианту, и продолжаем работать. Количество спецификаций не ограничено. Может быть 3, может быть 10, может быть 999. Модуль введения состава изделия. Можем формировать спецификации как на отдельный узел, как на изделие. Можем работать параллельно несколькими дырами. И в итоге формируется вся спецификация, итоговая спецификация со всеми входящими в нее узлами и агрегатами. Что имеется в виду? Итоговая спецификация в нашем понятии это итоговая это спецификация введения. То есть все входящие суммируются и выдаются общее количество, то есть с одинаковым обозначением. Понятно, если у вас фланец входит в одну спецификацию, потом в спецификацию уровня ниже и так до самого э, конца, то все эти фланцы посчитаются, и если у вас там будет э, каждые два в одной спецификации, будет три, в третьей в пять, то в итоге оно вам скажет десять, Это делается автоматически. Вот, таким вот образом представлена вот спецификация. <coughs> Дальше. Работа в э, спецификации можно работать с заменой. Опять-таки, так как система действительно живая, работа на живом производстве, э, все знают, что такое замены Это тоже достаточно болезненный вопрос когда мы меняем одно комплектующее, например, на другое, потом или какой-то деталь, одно имеющееся уже на складе, которую вы выточили, надо срочно скомплектовать, бегом смотрим, подходит по параметрам, меняем. Значит, для того, чтобы осталось история, так. Да, чтобы мы могли отслеживать, скажем, жизненные цифры данного изделия, мы можем позицию, спецификацию заменить у нас останется информация о том, кто это заменил и когда заменил. То есть вся история замен, вся история замен у нас вот будет вот на такой вот в табличке на каждую позицию. позиции. Очень. То есть на какую-то вы станете позицию, покажите, скажем, попросите, покажите, покажите замены. И они у вас покажутся. Дальше. Что очень удобно в модуле ведения состава изделия? Работа со вспомогательными материалами. Понятно, что достаточно часто в спецификации включают материалы, которые завязаны, завязаны в комплекте с другими. Если вы применяете буман то понятно, что вам нужна грунтовка, вам нужен комплект. И, соответственно, на единицу, на килограмм эмали совершенно однозначное количество растворителя и грунтовки. Поэтому в справочнике можно предусмотреть комплект материалов. Что к эмали идет сопутствующие материалы. 3, 4, 5 позиций. Более того, введя норму расхода, на базовую, у нас есть базовая единица измерения, на основную, на эмаль. И видите, вот на эмали на 1 кг эмали, 0,44 кг эмали и так далее. То есть один раз пронормировали, ввели, и дальше пользуемся. Когда мы говорим, что нам не необходимо вставить эмаль, конструктор говорит, что ему надо покрасить не килограмм, он говорит, что мне надо 3,5 метра покрасить метра квадратных надо показывать. Дальше. Имеется в справочнике, если он ввел коэффициент пересчета из метров в килограммы, соответственно, моментально пересчитается из, килограммов в метр. И в спецификации у вас пойдут метры квадратные. То есть коэффициенты пересчета, работа с коэффициентами пересчетами и здесь очень удобно предусмотреть. А дальше, я о чем говорила, что архивы. Да, свое любимую болезнь. Работа с файловым составом. Архив у нас находится обычно где-то он у нас имеет. Да? Вот мы с ним работаем, ну вот у нас спецификация, а, а комплект где-то прилагается потом, когда-нибудь, когда мы его скомплектуем. Значит, здесь у нас централизованный архив. Понятно, что с точки зрения безопасности централизованный архив удобно делать на каком-то мощном сервере. Конструктор берет оттуда свой чертеж. И ладно, там 5 конструкторов, 10, ну, когда 100 конструкторов начинают на этот бедный сервер, чего то там нагружать, начинаются проблемы с сервером. Поэтому есть возможность выгрузки файла, файла на компьютер конструктора, с которым он работает, а потом возвращает на сервер. При этом архив на сервере отслеживает манипуляции конструктора данным чертежом у него на конструкторе, на, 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 компьютере конструктора. Не теряется связь. Еще машина это отслеживает без вас. Вам просто оказывайте, где вы его остановили, оставили, и система будет смотреть за ним. Более того, когда вы в работе, понятно, что над большим заказом, работает не один конструктор, и даже не два, то, соответственно, файловый состав разнесен на несколько машин И поэтому понятно, что здесь сделана такая вот замечательнейшая вещь в соответствии файлового состава на файловом сервере, насколько оно актуально на данный момент. Зеленый цвет, что оно проработано, красный, что требуется синхронизация, то есть версия на конструкторской более свежие, чем на сервере. И синенько, что требуется выгрузка файлового состава уже в архив. То есть предусмотрена вот такая, с одной стороны, мелочь, но потом, когда надо формировать комплект конструкторской документации, опять-таки это делается автоматически. И сразу мы визуально видим соответствие текущей дате, насколько оно актуально и кто не проработал уже очень удобно. <свист> ну, вот о чем я говорила, о том, что можно сохранить на машину. И выполняется синхронизация. <свист> ну, и связь версий с электронным документом. Это у нас тут вот новая возможность. А, раньше мы привязывались к номенклатурной позиции.